привет. Блин, давно не записывала вообще никаких видео уже и забыла, как это все делается. А сегодня, на удивление, я решила записать видео по поводу того, что я прочитала. Это будет корейская книга, она состоит из двух частей. Вот. Я пока прочитала только первую, вторую могу показать. Вот, я ее сейчас читаю. Но пока что речь идет об этой части. Король Вечный Монах, Зов Судьбы. Данная история рассказывается нам для тех, кто не в курсе, не смотрел дорамы и так далее. Это история про два мира, в которых существуют люди с похожими лицами, с похожими ДНК. Вообще вот они тютелька в тютельку похожи друг на друга. Но их в каждом мире зовут по-разному, и у каждого все разные судьбы в данной истории. Эта история по большей части разворачивается между главной героиней Чон Тэ-иль и Легоном. Легон — это император Корейской империи. Вот. Наша главная героиня Чон Тэ-иль — это девочка из Республики Корея. То есть вы уже поняли, это история будет развиваться между двумя разными Кореями, в которой все очень все по-разному. Легон — это у нас молодой правитель Корейской империи. У него убивают отца, и делает это родной брат его отца, то бишь дядя Легона. Вот. И это произошло, причем на глазах самого нашего персонажа, нашего молодого, красивого 8-летнего мальчика. И ему пришлось столкнуться с многими трудностями, потому что в 8 лет стать правителем, королем империи корейской. Вот. И его тоже пытались убить, его пытался тоже убить родной дядя, вот, но не сумел, потому что получается так, что у нас появляется девушка, очень не видно ее лица, потому что она скрыта плащом. Она спасает этого мальчика, но теряет удостоверение личности. И наш главный герой у нас, значит, хранит все это удостоверение личности, о том, что где упоминается, что она офицер полиции. Вот. И зовут ее Чон Тэ-иль. Вот. Потом в какой-то момент они пересекаются. Вот, эти двое, они пересекаются. И у нашего главного героя Монпасичок или что-то такое, есть флейта. Есть флейта, которая потом будет спрятана в его мече. Вот. И с помощью которой он может путешествовать между мирами. И одна из таких половинок, вторая половинка, оказывается у его дяди.
у его дяди, который сам по себе очень злой и корыстный человек, потому что он хочет забрать трон, который принадлежит Легону. И тот делает все возможное, чтобы все свои планы сделать явью. Но посмотрим, получится ли сделать у нашего злодея, у дяди Легона захватить мир. Вот. Мы узнаем это, прочитав данную историю. У меня тут даже есть какое-то количество закладок. Это по большей части на моментах, на таких моментах, где мне что-то прям, понравилось. И здесь есть даже очень такое момент, я вот только вот не помню, где он, это, по-моему, все-таки, да, вот сейчас найдем, да, нашла. Это тут даже есть вставочка, тут даже есть стихотворение одного корейского писателя, который реально существовал. И я его даже себе отметила, потому что оно мне очень зашло, очень понравилось. Это очень красиво. Вот. И я думаю, что те, кто захотят это прочитать, они обязательно смогут прочесть данный отрывок стихотворения. Правда, я его, кстати, пыталась найти в интернете, но у меня мало что получилось, ребят, скажу я вам, потому что информации по писателю, который, кстати, как его зовут? Писатель. Это писатель Ким Су Воль. И я пыталась найти информацию по данному человеку, но ее очень мало. И очень мало у него работ, которые он, получается, делал. Вот. Да. Да, что, в принципе, эта история очень интересная. Мне она достаточно понравилась. И я думала, что когда я покупала данную историю, я думала, что вот эта книга и вот эта книга, они будут как-то похожи, что ли. Вот. И я очень боялась покупать сразу две. Но папа взял и купил мне две части, и я ему очень за это благодарна, потому что, оказывается, данная история заканчивается оказывается, на очень интригующем моменте, вот, и на котором понятно, что существует две части. Я очень надеюсь, я первый раз записывала видео, связанное как-то с книгами, и для меня это новый опыт, поэтому не судите строго. Вот, и обязательно я потом хочу сравнить это с сериалом, потому что я знаю, что есть дорама, вот, и я думаю, что я ее начну смотреть. Не знаю, сколько будет
в сериале убрано из того, что есть в книге, или будет все прям тютелька в тютельку. Посмотрим, узнаем. С вами была я, Аня, и до скорых встреч.